добрый путь, Алтын микрофон 2018. И прямо сейчас на этой сцене появляется участница под номером 1, звенит январская вьюга. Давайте поаплодируем. Россия, город Челябинск, ей 7 лет, а зовут ее Яна Соколова. Суматоху дней нелегко полюбить на ней. Свет январская вьюга, и липнет лежит у пруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а когда не найдут никогда. В любви еще одна задача сложная, найдешь одну, она ложная, найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко разобраться сильней. Свет январская вьюга, и липнет лежит у пруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная. И я давно ищу, но в суматохе дней нелегко повстречаться сильней. Свет январская вьюга, и липнет лежит у пруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А потом не найдут никогда. Я уезжаю в Гагры, в Свякину. Давайте будем оценки. Вот в апреле про вьюгу это про Казахстан. Все десятки, все 10. Яночка, молодец.